А на обзоре у нас сегодня механическая клавиатура ACO 5108S с RGB подсветкой, кстати, геймерская. Здесь каждая клавиша — это и есть свой собственный контакт. Здесь каждая клавиша независима сама по себе. Подключили клавиатуру, немножко поиграли в CSGO. Мне прям все понравилось. Ход клавиш действительно очень мягкий, очень приятный. Это хорошая механика. У ACO 5108 есть, кстати, свое фирменное приложение. Оно легко скачивается с официального сайта, становится, и там все понятненько и простенько. В комплекте у нас идет также набор вот таких вот желтеньких кейкапов, очень классных. Сами эти свечи, я уже сказал, что их можно менять. Вот эти вот у нас розовенькие. Здесь они ходят прям мягко и приятно. А знали ли вы, что все свечи нажимаются и клацают по-разному? Например, голубые печатают, клацают, как печатная машинка. Черные имеют самый тугой ход. Выбирайте свечи, которые вам больше всего нравятся, и прям либо укатывайте всю клавиатуру, либо комбинируйте. В общем, классная клава по приятной цене и для разных случаев жизни.